И всем привет, и с вами снова я, Дарья Джастис. Итак, и сегодня я вам буду рассказывать стихотворение, которое... Сегодня 24 октября 2014 года, 19:21. Михаил Юрьевич Лермонтов, стихи. Сегодня пятница. Сегодня я рассказывала стихотворение Михаила Юрьевича Лермонтова. У нас был конкурс по стихам. Я заняла первое место. А как я это сделала, вы сейчас узнаете. Нужно просто рассказывать вот так вот стих. Сейчас, как сейчас я вам буду его рассказывать. Как буду сейчас рассказывать его я. Нужно встать, руки вниз по поясу. Ну вот так. Или просто вот так вот руки. Так, встать вот так. Только вот так. И смотришь, просто так стоишь и в стенку смотришь. Как это? Ну так вот. И начинаешь говорить. Михаил Юрьевич Лермонтов. Гроза. У меня там стихотворение называется «Гроза». Кого-то, может, еще какое-нибудь стихотворение. Например, «Утюг. Ночевала тучка там золотая, у груди утесы, на груди утесы великан, утром в путь она умчалась рано, по лазури весело играя». Ну, вот я не помню, да, стихотворение полностью, я просто знаю свое. Гроза. Ревет гроза, дымятся тучи над темной бездною морской, и хлещут пеною кипучей, толпятся волны меж собой. Вкруг скал огнистой лентой вьется, печальной молнией змея, стихи тревожный рой метется, и здесь стою, недвижим я. Стою в жар, тому ужасно, стремление всех надземных сил, кто в жизни чувствовал напрасно и жизнью обманут боль. Вокруг кого сиять сердечный, велись суждения клеветы, как в круг скалы остроконечной губитель пламень вьешься ты. О нет, летай, огонь воздушный, свистите ветер над головой, я здесь, холодный, равнодушный, и трепет знаком со мной. Ну, типа, наподобие такого. Мы можем с вами рассказать стихотворение и нам поставить 5, потом опять 5, и так замучиться. Ну и все, спасибо за внимание. Ставьте лайки, кому понравилось стихотворение. Конечно же, не забывайте про подписание на мой канал. Всем спасибо за внимание. С вами была я, Дарья Джастис. И всем пока.